Ранок на каналі Кіровоград продовжується. Доброго ранку всім, хто з нами, хто вже прокинувся, хто збирається. А у нас уже є гість у студії, і сьогодні це голова ради Кіровоградського обласного відділення української філії міжнародної християнської благодійної організації Армія Спасіння Ірина Хохотва. Пані Ірино, доброго ранку. Доброго ранку. Ми говоримо про те, що перше червня не за горами. Буквально лишилося два дні, і буде проводитися акція для дітей, яку я так розумію, організовує саме армія спасіння. Підготовка була і ще з травня. Розкажіть, будь ласка, більше про цю акцію. Що це буде? Армія спасіння організація міжнародна, і тому в Кіровограді ми приміняємо. Те же средства, те же методы, которыми пользуются уже давно во всем мире. И акция по сбору игрушек, канцелярских товаров для детей, она организована в Европе, в Америке. И к этой акции привлекаются работники эстрады и кино. Например, несколько лет назад это, лицом этой акции был Джеки Чан, в позапрошлом году лицом этой акции был Энрике Иглисиас, и в прошлом году ее представляла Селена Гомес. Вот. Поэтому для нас это не новое, это новое для нас в Кировограде, хотя мы здесь уже почти 17 лет, но э, с мая месяца мы начали эту акцию, <coughs> и проводится она в юношеской библиотеке Бученко, а в библиотеке Чижевского в отделе «Окно в Америку». И непосредственно у нас в организации на Волково 10, корпус 3, вот, куда люди приходят, приносят и игрушки, и вещи, потому что работаем мы с детскими домами, с приютами. Таким образом, к празднику готовятся более обширные мероприятия, но ну, мы этим занимаемся на протяжении всего года. А что самое первое червня будет? Вы будете сами раздавать первое червня все, что насбирали? нет, именно не первого числа, третьего числа мы будем собирать эти вещи и вести их на Николаевку. Там есть реабилитационный, реабилитационный центр для детей, которые лишились временно родительской опеки, которые находятся в стадии подготовки документов то ли в семью, то ли в детское учреждение. Вот. И туда будет, будет отвезено все, что мы насобирали в тех местах, о которых я уже говорила. И дополнительно э, я очень благодарна руководителям ресторана Сарента, Жевдеевэм, Ирине и Александру. Они дадут еще и... Э, пиццу для детей. Там сейчас находится 45 человек. Вот на это количество будет предоставлено прямо с пылу с жару Класс. и угощение. 50 -50. А что еще из запланированного вам удалось воплотить вот за время подготовки к третьему числу непосредственно? Нет, третьего числа это одна из акций. Дело в том, что у детях лично я знаю не понаслышке, я сама многодетная мама, у меня четверо детей. Вот. Поэтому э, с детьми я давно, mm -hmm. и так полагаю, что надолго. Mm -hmm. вот. Поэтому с детьми мы занимаемся постоянно. Мы, у нас нет именно только вот акции и все. Э, у нас в организации проводятся по особо, там детские общения, на которые приходят э, детки из многодетных семей, э, дети из организации инвалидов э, сердца матери. С ними занимаются. У нас есть бесплатный кружок английского языка. Они просто играют. У нас есть возможность предоставить детям теннисный стол, различные игры. Вот недалеко, как прошлую субботу, мы провели игротеку, куда пригласили детей района. Они имели возможность выбрать игру и просто поиграть. И благодарна за сотрудничество библиотеки Чижевского, которая предоставила тоже ряд игр. Что-то было, что-то есть у нас, что-то у них проводим лагеря детские, бесплатные тоже приходят, занимаются. К нам приезжают ежегодно команды, это бывает из Европы, из Америки. И в игровой форме дети имеют возможность пообщаться, поговорить на английском языке и просто пообщаться друг с другом. Также у нас вот уже два года отправляем детей на лечение в Одессу. Mm -hmm. Лечение оздоровления. Есть два санатория, которые принимают деток, и фактически это оздоровление бесплатное. Чего лета будет табер? Да, обязательно. Точно будет один из лагерей в конце августа. И планируем сейчас по просьбе организации многотерапии организации детей-инвалидов матери в конце июня, после того, как закончатся лагеря в школах, вот, чтобы не дублировать, mm -hmm. а чтобы дети полноценно отдыхали, мы планируем делать это в конце июня. Это в Кировограде будучи, или они куда-нибудь выезжают? Детки? Нет, у нас есть э, в Кировограде, мы делаем на базе своего помещения, у нас прекрасное помещение напротив кардиоцентра, лесополоса, поэтому дети не просто сидят в закрытом помещении, а мы и гуляем. Вот. Это тематические э, лагеря, поскольку мы христианская организация, то, естественно, мы строим свои э, все программы на основе Библии. Вот. В прошлом году мы проводили с детьми лагерь «Животные служат Богу». И мы говорили о китах, о петухах, э, об ослах, о воронах, которые были использованы. Вы знаете, вообще детям нужно говорить об этом, потому что один очень умный человек сказал, если до 12 лет ребенку не говорить о Боге, то всю оставшуюся жизнь родители будут говорить Богу о своих детях. Вы сотрудничаете, я так понимаю, со многими организациями, да. сталкиваетесь ли вы с какими-то трудностями, и, и э, с кем вы сотрудничаете, и, и э, с радостью ли они, или готовы ли они всегда помочь прийти навстречу? Вы знаете, поскольку название нашей организации ⁇ Армия спасения ⁇ то у нас все как в армии, кроме оружия. Мы самая мирная армия. Вот к чему я это говорю. Uh, у нас, вот мы с мужем пастыря церкви <coughs> и руководителя организации, самая харьковчанка. Но uh, у нас как в песне: дан приказ и мы едем. Вот в Кировограде мы два года. И представляете, приехали на новое место, новые люди. Uh, но Кировоград поразил меня своим радушием и открытостью людей. До этого мы были. В Харькове, Донецке, в Одессе, очень большие города, и сейчас в Кировограде. Так вот, открытость людей и готовность помочь просто поражает. И здесь у нас, у нас очень хорошие отношения как с государственными структурами идут на помощь, так и с общественными организациями. И особо хочу отметить благотворительный фонд «Наша Родина» Алена Шевченко ее возглавляет. И тоже благотворительный фонд «Виткрыта Украина» Виктория Вакжанова. И не могу не отметить организацию инвалидов «Сердце матери». Это изумительная организация, а ее руководитель Людмила Шукрута просто женщина с огромным сердцем. Она настолько переживает за всех, не только за своих детей и внучку, но вот действительно у нее открытая душа и желание помочь всех объединяет вокруг себя людей, вот. И я уже упоминала Жердиева Александра и Ирина это руководители ресторана Сарента. Будет еще одна акция 2 числа на в этом ресторане при помощи м, организации надуваем шары. Не, не mm -hmm. знаю точно, вот и с ними еще не сталкивалась, поэтому не могу сказать, как точно. Дуем шары, по-моему, так она и называется. Они клоуны. Клоуны с детками играют. Вот. Ирина с Александром предоставят помещение и вкусную пиццу для детей. Поэтому тот, кто хочет приносить радость людям, Всегда найдет возможности и всегда найдет сотрудников, соратников. Вот поэтому еще у меня такая просьба к Кировоградцам. Нам очень нужны волонтеры. Волонтеры для работы с детьми, в том же летнем лагере. Помощь требуется разная, если вы умеете что-то делать и хотите научиться, вернее, хотите поделиться с детьми этим, пожалуйста, мы вас ждем. Нам очень нужны водители категории «Д», волонтеры, для поездок в те же интернаты, поскольку мы ездили и в Бобринец, и в Песчаный Брод. У нас есть транспорт, но на данный момент у нас нет водителя, именно категория «Д». Поэтому, пожалуйста, мы ждем. Куда помощи. обращаться? Вы можете сказать, куда обращаться. А, Обязательно акции, которые вот Да, акция продолжается. И, как я уже сказала, акция проводится не только к Дню защиты детей, но и постоянно. Волкова 10 корпус 3, двухэтажное здание напротив кардиоцентра. Там большая вывеска, армия спасения. Мимо него пройти невозможно. Мы вас ждем там. У нас есть телефон 56 56 23. Пожалуйста, звоните. Вот. Кроме того, что мы принимаем э, игрушки и какие-то вещи, мы еще и привлекаем э, зарубежных спонсоров. Вот, мы являемся получателями гуманитарной помощи. И хочу сказать, что сотрудничаем с многими больницами, начиная от роддома Святой Анны, который в этом году отмечает столетний юбилей, вот, э, армия спасения обеспечила роддом полностью кроватями не считая другого медицинского оборудования вещей. Вот. А сейчас в э, своей очереди ждут э, областная детская больница, отделение пульмонологии. На складе таможни стоит машина, которая ждет своего часа, то есть раствомаживания документов. И слава богу, живем, помогаем. А вот игрушки еще можно принести деткам и одяг? Куда кировоградцы, может, в библиотеки так Ну, в библиотеке игрушки, констовары, если вещи, то лучше на Волково 10, корпус 3. Потому что, как я уже сказала, акция эта не единоразовая. Она проводится постоянно. Детские дома нуждаются постоянно и в игрушках, и в одежде любого возраста. Вот этот реабилитационный центр, в который мы будем ехать, там детки с 3 до 18 лет. Поэтому используется все. Огромное спасибо вам, Ирина. У нас сегодня в гостях была Ирина Хохотва, глава Совета Кировоградской областного отделения Украинской филии Международной христианской благотворительной организации Армия Спасения. Мы желаем, чтобы все ваши планы воплощались в жизнь, чтобы как можно больше людей присоединялись к вашему благому делу. Удачи вам в ваших делах и побольше благодарных людей. Огромное спасибо, спасибо большое, друзья! Мы не переключаемся, Всего продолжаем оставаться на канале Кировоград и заряжаться энергией позитива.